родители, зрители. Привет, ребята. Здравствуйте, ребята. Так, молодежь, ноги давайте поднимайте. Сегодня у нас с Мишей ужасный день. Профессор Чайников решил, что нам с Мишей нужно заняться математикой. Нет ничего на свете хуже математики. Ничего, ребята. Запомните это навсегда. Но пока он не пришел, мы с Мишей решили поиграть. Смотрите, у нас есть новая игра, называется «Колобок». Это такая игра ходилка. Делом бы лучше бы занялись бы. Занялись бы. Так у нас нет кубика, чтобы делом заняться. Да, точно. Хотя можно сделать из пластилина. Да нет. Куб надо делать из плотной бумаги. Мы такой делали, когда я была маленькой. Значит, там была такая хитрая... Марья Ивановна, когда вы были маленькой, это было лет 100 назад. Это прошлый век, понимаете? Сейчас новый век. Век компьютерных технологий. У нас самая современная лаборатория в мире. Миша! Что, Миша? Как тебе не стыдно? Мне не стыдно. Ну и пожалуйста, оставайтесь тогда без кубика. Прошлый век, 100 лет назад у меня без вас дел хватает. Марья Ивановна, ну я же пошутил. Конечно, 100 лет назад. Ай, ну, Марья, ну что такая... Ну вот, ушла. Ушла. Ну, Ничего что, не сама поделаешь. Ну, ничего не... Почему ничего не поделаешь? Поделаешь. Мы сами сделаем кубик. Как это мы его будем делать? Марина, дай, пожалуйста, очки. Дай. Как говорил профессор, пройдемте к лабораторному столу. Пойдем! Итак, Марина, возьмем листочек, возьмем еще листочек. Марина, скажите, пожалуйста, сколько сторон у кубика? 6. Вы уверены? Да, абсолютно. Потому что, когда играешь, всегда хочется, чтобы выпало число побольше. А на кубике самое большое число 6. Хорошо. Да. Я задумался. Итак, что мы делаем? Мы берем листочек, сгибаем его пополам, и у нас уже получается 2 стороны. Потом мы сгибаем его еще раз и делаем кубик. У нас ничего не получается. Никудышный ты, профессор Кувалдин. Позволь и отдай мне мои очки. Смотри, сейчас я сделаю с ним одну вещь. Вот. Теперь складываем вот таким образом. Теперь у нашего кубика есть уже 3 стороны. 1, 2 и 3. Ух ты, здорово, 3 стороны. Это классно, конечно. Скажи, Марина, а у тебя есть идеи, как из этого 3-стороннего кубика сделать 6 сторон? Конечно, есть. Смотри, если представить, что это пол, это одна стена, это вторая стена, сделать вот здесь окошечко, сделать вот здесь окошечко, сюда поставить стул, стол, мебель. Если сделать еще одну такую же фигуру и приложить с этой стороны, то получится домик для куколки. Слушай, Кувалдин, давай делать домик для куколки. Марин, подожди, какой домик для куколки? Мы же договорились сделать игральный кубик. Да сдался тебе этот кубик. Ну хорошо, на, держи тебе шарик, играй с шариком. С шариком? Дети, если у вас оказался в руках шарик, вы можете заставить его висеть в воздухе. Вот так вот. Ребята, если к вам в руки попал шарик, то вы можете бросать его вместо кубика. Только нарисуйте на нем цифры. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И все, играйте. Подожди, Марина, а ты что, не будешь играть? Я сначала сделаю домик для куколки, а потом буду играть с тобой. Ну и делай домик для куколок, а я без тебя играть буду. Возьму вот эти листки и пойду играть. И буду весело и задорно играть. Итак, вот этот шарик, да? Если он катится, ну-ка. Он укатывается. Так что мы сделаем такой кубик, чтобы нормально катался. Для этого возьмем листок и согнем вот так вот. Потом возьмем степлер, сделаем здесь и здесь. Вот. Так, как у нас будет катиться? Тоже мне не очень нравится. Ну и пусть Миша играет там один в своего колобка, а я буду делать домик для кукол. Итак, берем второй лист, складываем, разрезаем, точно так же складываем
Склеиваем вот здесь. Сделаем как конусообразный кубик. Для этого мы возьмем вот так. Согнем. Конус. Загибай, загибай. И у нас получается вот такой замечательный кубик. Правда здорово? Ага, играть она не будет. Мы без нее поиграем. Мой домик почти готов. Теперь его осталось разукрасить. Пойду схожу за красками. Марина, вы куда? Здравствуйте, профессор. Я на минуточку. А как же урок математики? Я скоро вернусь. Ладно. Здравствуйте. Ага. Что значит ага, Миша? Я говорю вам здравствуйте. Ага. Ну ладно. Дорогие ребята, сегодняшняя наша передача будет необычайно интересной. Она будет посвящена математике. Ага. Кому она нужна, ваша математика? Миша, математика нужна детям. Вы только послушайте, какое письмо прислала мне одна девочка по имени Соня. Ну? Уважаемый профессор Чайников, мне 9 лет. Мы с моими друзьями очень любим веселиться, петь и танцевать бэйби-рэп. Есть такое современное детское направление. А математику я не люблю. Пожалуйста, объясните моим родителям, что математика это скучно, и мне она не понадобится. Дорогая Сонечка, приходи к нам и объясни профессору Чайникову, что математика это действительно скучно и никогда нам в жизни не понадобится. Миша, не говорите ерунды. О, я, кстати, уже вижу куб. Это геометрическая фигура, имеющая отношение к математике. Вот сейчас придет Марина, и мы займемся математикой. И я вам расскажу много необычайных историй из жизни самых обычных геометрических фигур. Профессор, а давайте, пока не пришла Марина, поиграем. Поиграем? Мы вот с Мариной сделали игру. Называется «Ходилка-колобок». Но у нас не было кубика, и поэтому я сделал сначала вот такую фигуру, потом вот такую вот, которую вы держите в руках. А вот Марина, видите, сделала кубик, но, правда, он какой-то большой, им получится играть. Кубиком? Да. Конечно, получится. У вас есть фломастер? Фломастер, чтобы нарисовать цифры. Ну, конечно, у меня есть целых 1 фломастер. Давайте. Нарисуем страшную рожицу с клыками. Вот такой нос, глаза и сведенные в гневе брови. Похоже на Марину. Миша. Ну, я имею в виду ее внутренний мир. Ну, у вас, Миша, и воображение. Нормальное воображение. Ну вот, я принесла краски. Ой, а вы что тут делаете? Играете? Тебя рисуем. Почти. Вы знаете, Марина, Марья Ивановна, Да. я решил сегодня отменить урок математики. Мы будем играть в игру. Называется «Колобок». Колобок? Ну что ж, колобок так колобок. Но правда мы про колобка уже все знаем. И... Нет, мы придумаем новую версию «Колобка». Ужастик. Ужастик? Я люблю ужастики. Дон Доныч, извините, что я вас перебиваю и отвлекаю. Скажите, вам вот этот шар нужен? Конечно же нужен, Марья Ивановна. Ну и берите тогда его. Нечего ему на моей кухне делать. Марья Ивановна, вы в очередной раз поразили меня своей интуицией и предвидением будущего. Я чувствую, после ужастиков мы будем играть в ужасный боулинг. Да ну и ладно, лишь бы не в математику. Согласен. Ладно, Дон Доныч, шар я вам принесла, я пойду. Нет, Марья Ивановна, вы должны остаться и помочь нам. Мы вам доверим роль Колобка. Дон Доныч, а я что, такая толстая, что ли? Нет, просто, мне кажется, это больше подходит вам по характеру. Но если нет, вы нет, не мне хотите... нужна другая роль. Хорошо. Посмотрите, каких персонажей сделал своими руками Миша. Выбирайте любой. А давайте на Цуефа разыграем, кто кем будет. Нет, мы не будем разыгрывать на Цуефа. Мы вытянем жребий. Как положено по жанру ужасов. Давайте. Итак, начинается распределение ужасных ролей. Тяните по очереди. Я. Куб. Цилиндр. Марья Ивановна, смелее.
Конус. Это судьба. Что? Черный шар. И я приступаю к раскраске шара самого ужасного героя. Смотрите и ужасайтесь. Ужас. Следующий на очереди ужасный, всемогущий фиолетовый цилиндр. Это ты, Миша. Он очень хитер. Это да. И мудр, и умен, и еще талантлив. Страшно. Страшно. Похож на Мишу. Че, ничего не похоже. Теперь ваш черед, Марья Ивановна. Антоныч. Вот ваша роль. Ну, а колобок у нас будет веселый. А кто у нас будет колобком? А у нас там еще одна бумажка осталась. Колобок стучится в дверь. Да-да, войдите. Ну, входите. О, Здравствуйте, я Соня. А я Марина. здрасте, я Миша. А я Марья Ивановна. А это профессор Чайников. Да, и от него мне вас надо спасать, да? Нет, не нужно спасать. Не надо уже спасать, он передумал заниматься с нами математикой. Теперь мы будем играть в ужастики. Класс, а меня возьмете? Конечно. У нас как раз нет колобка. Будешь колобком? Да с удовольствием. Что ж, хорошо. Отлично. А это тебе твой персонаж. Колобок, колобок, а ты не забоишься в трудной ситуации? Да. Нет, я очень храбрый колобок. Ну что же, все готовы? Да все готовы, Тогда, Миша, уступите, пожалуйста, место колобку. Подождите, профессор, я же злой цилиндр, как я могу уступить место? А я злой шар. Сейчас скажу. Уступите место. Ладно, только ради науки. Sit down, please. Girls. Ну что же, приступим. Давайте. Начнем с того, что разбираем своих персонажей. Ну, значится так. Слепила бабка колобок, поставила его в печку, испекла, а потом выложила на окошко ступицы. А колобок был шариком. Спрыгнул он с окошка и катился по дорожке. Ага, уже качусь. А песни петь можно? Конечно. По дорожке с песней наш герой отправился, и лесу с ужасными хищниками справился, и медведи зайцами, и волки голодные колобка послушали и стали очень модными. Я ушел от дедушки, я ушел от бабушки, покатился по траве, объезжая камушки. Почему же все вокруг съесть меня пытаются? Видно, сказки не всегда хорошо кончаются. Колобок, ты очень хорошо поешь. Ребята, идите сюда. У нас здесь ужастик, и песни петь можно. Только ужастиком пока не пахнет. А когда наш ужастик-то начнется? Ужастик сейчас и начнется. Вот катится колобок по дорожке, а навстречу ему страшный куб. Колобок, колобок, я тебя раздавлю. Не раздавишь, не беспокойся. Я же от бабки укатился, а я от тебя укачусь. Что тут сложного-то? Катился колобок дальше, попробовал куб покатиться за ним. Да не тут-то было. Перевалился куб-уволень неуклюже с одного боку на другой, да и остановился. А колобок покатился себе дальше. Так-то вот. Колобок, колобок, не катись так быстро, я не могу тебя раздавить. Еще чего, пока. Катится колобок по дорожке, а навстречу ему конус. Я тебя раздавлю. Нет, не раздавишь. Я шарик. Укачусь я от тебя, ведь я от бабки укатился, и от куба укатился. От тебя тоже укачусь. Ну да. От этого куба увольня не мудрено укатиться. Как начнет он с своего квадрата на квадрат перевалиться. А я-то сама катиться умею.
Я кругленькая, закругленненькая. Ой-ой-ой-ой-ой, да что же это такое? Ничего не получается. Попробовал цилиндр покатиться за ним, да ничего у него не вышло, только закрутился кругом на месте. Так-то вот. Ой-ой, укатился колобок. Да что же у меня ничего не получается? Катится колобок по дорожке, а навстречу ему цилиндр. Фиолетовый! Здоровый колобок, тебе я точно раздавлю! Не раздавишь. Я от бабки укатился, я от Куба укатился, я от конуса укатился, я от тебя цилиндр очень легко укатил. Ну-ка попробуй! Покатился колобок дальше, проворно двинулся цилиндр за ним. Ой, что будет? Что ж делать? Я тебя нагоняю! Я вот сюда свернул. Я не могу повернуть! Нет, я не могу этого сделать! Я не могу повернуть, профессор! Хитрый колобок свернул в сторону, а фиолетовый цилиндр не умел сворачивать так и прокатился мимо. Так-то вот. Пока, глупый цилиндр. Катится колобок по дорожке, а уже темнеет в лесу. И вдруг навстречу колобку большой и страшный черный шар. Страшно. Я большой и черный, и главное круглый. От меня не скроешься, не спрячешься. Для меня не проблема повернуть в любом месте и в любом направлении. Ой, мне страшно. Да-да, я зверь, страшное чудовище. Колобку нужна помощь. Колобка нужно спасти. Ну где же может спрятаться этот маленький шарик, а? Колобок, катись ко мне, я тебя защищу. Ага, глупый конус, где тебе тягаться со мною? Я пропал. Ой, Тогда ко мне, ко мне! давай цилиндр. Сейчас. Ага, цилиндр. Ты храбро бросился мне на перерез. Но мне ничего не стоит тебя обогнуть. Ой, Я больше не знаю, что делать. Меня сейчас раздавят. Ой, катись ко мне, я тебя спасу. Как? Не знаю. Да-да, нет от меня спасения. Ой, ой. Я не могу раздавить шарик. Мне мешает куб. наткнулся-таки. Yes, мы победили! Да, да! Молодцы, ура! Молодцы! Молодец, Маринка, молодец! Вы действительно справились. Да, мы спасли Колобка. Да, но не только. Еще мы стали друзьями. Да, но не только. Мы сделали ужастик! Да, но не только. Что же еще, профессор? Только что мы все с вами вместе решили известную математическую задачу. Правда, правда? Математическую? Вы что, нас обманули, профессор? Нисколько. Я с самого начала обещал, что наша передача будет посвящена математике. И свое обещание выполнил. Это точно. Вот смотрите, ребята. Между плоскостью стола и кубом получается прямой угол. Большой шар касается этого прямого угла всего в 2 точках. А в самом углу остается свободное пространство, где и спрятался наш колобок. Важное условие. Радиус большого шара не менее чем в 6 раз должен превышать радиус маленького. А мне понравилось. Вот если бы всегда уроки математики проходили так весело. Ничего себе веселое, это же был ужастик. Ну и что? Такие ужастики вместо математики, это же одно удовольствие. Жалко, вот только моих друзей здесь нет. Им бы тоже понравилось. И мы бы вам песенку про Колобка спели. Значит, ждем в гости всех друзей? Ждем. А у вас всегда уроки математики такие интересные? В смысле ужастики? Не, ужастики у нас не постоянно. Но чудеса вот как раз постоянно. У нас даже фокусы бывают. Ага. Здорово. А вы меня научите какому-нибудь фокусу? Фокусу? Что ж, пожалуй, научу. Только пусть это будет математический фокус. Ведь у нас же сегодня передача посвящена математике. Согласны? Согласна, Да, согласна. согласна. Давайте друг другу. Хорошо, даже я согласен. Ну что ж, хорошо. Как вы думаете, друзья мои, могу ли я вырезать вот из этого самого обычного листа бумаги пятиконечную звезду
одним взмахом обычных ножниц. Конечно, элементарно. Конечно, профессор. Вот и показывай после этого фокус. Вы что, серьезно думаете, что я смогу из обычного листа бумаги обычными ножницами вырезать пятиконечную звезду? Да запросто! Да что здесь такого, профессор? Вы не такое можете. Соня, неужели ты тоже думаешь, что я могу из обычного листа, обычной бумаги, обычными ножницами вырезать пятиконечную звезду? Вот из этого листа, вот этими ножницами, пятиконечную звезду никогда. Вот. Вот теперь я покажу вам этот фокус. Внимание! Для своего фокуса я взял обычный лист бумаги формата А4, стандартный листок, и отрезал от него небольшую полоску, так, чтобы получился равносторонний прямоугольник, более известный как квадрат. Теперь я складываю лист бумаги таким образом, чтобы получился блокнотик. Складываю этот листок вот таким образом. Заметьте, я делаю это не строго от угла к сгибу. Нет, я отступил немного, так, чтобы у меня кончик вышел чуть-чуть за край. Теперь, ребята, смотрите, приоткрываем этот сгиб и заводим в него вот эту часть. Объясняю суть. Мне важно, чтобы вот здесь получился треугольник с равными сторонами. Проверяем, насколько я не ошибся в своих расчетах. Приоткрываю назад этот загиб и загибаю теперь вот этот сложенный кусок строго по линии сгиба. Проверяем. Снайперская точность. А теперь складываю эти две половинки. Самый ответственный момент. Смотрите внимательно. Отрезаю всего один раз. Раскрываем. Пожалуйста. Как это? Это чудо. Как? Это просто невозможно, профессор. Друзья мои, Марина, Марья Ивановна, Миша, не вы ли говорили, что это элементарно? Элементарно? Ну нет, это просто невероятно. Профессор, вы просто гений. Ну, с вами-то все понятно. Мне интересно другое. Почему Соня не удивляется? А что тут особенного? Я тоже так могу, как вы. Одним взмахом ножниц вырезать пятиконечную звезду из простого листа бумаги? Да, я же внимательно смотрела и все поняла. Вот. Ура, у меня получилось! Молодец! Ура! Ты, Сонечка, просто молодец. Молодец! Просто Тут молодец. все молодцы. Ух ты! А кто это? У нас есть группа «Соловей-разбойники», Да ну? а это ее участники. Это Арсений, это Зоя, это Леня, а это Лазарь. Очень Ну приятно. что ж, ребята, мы оставляем вас наедине с соловьями-разбойниками, а сами прощаемся с вами. До новых встреч, пишите нам письма. Пока, ребята! До свидания. Вы только это не подведите, хорошо? Как-то в сельской местности жили дедка с бабкой. Только жизнь на пенсию не казалась сладкую. И журнал с рецептами бабка обратилась, потому что пряники не всегда водились. И естественно пышного, и естественно сладкого. Клавка заделала круглого и гладкого. Тут недолго думая, мячиком прикинулся. И еще до ужина в путь дорожку двинулся. Я ушел от дедушки, я ушел от бабушки. Покатился по тропе, объезжая камушки. Почему же все вокруг здесь меня пытаются? Ведь на сказке не всегда хорошо кончается. Я ушел от дедушки, я ушел от бабушки. Покатился по тропе, объезжая камушки. Почему же все вокруг здесь меня пытаются? Ведь на сказке не всегда хорошо кончается. По дорожке с песней наш герой отправился. И в лесу с ужасными хищниками справился. И медведи с зайцами, и волки голодные Колобка послушали и стали очень модными. Я ушел от дедушки, я ушел от бабушки. Покатился по тропе, объезжая камушки. Отчего же все вокруг съесть меня пытаются? Ведь на сказке не всегда хорошо кончается. Он ушел от дедушки, он ушел от бабушки. Покатился по тропе, объезжая камушки. Почему же все вокруг съесть его пытаются? Ведь на сказке не всегда хорошо кончается. Он ушел от дедушки, он ушел от бабушки. Покатился по тропе, объезжая камушки. Почему же все вокруг съесть его пытаются? Ведь на
бывает, все не проходит гладко. Лиса уже всплывает на все мучной падкой. Вернуть бы все назад, не хочется, а грустно. Но он в ее глазах обычной был закуской, а мог бы стать вполне большой звездой хип-хопа. Отправиться в турне по городам Европы. Его последний трек, запомните, ребята, не стоит быть для тех, кто типа глуховатый. Ну, типа глуховатый. Он ходит, он ходит бабки. Он ходит бабки, он ходит.